слезами. Господу помолимся. Господи Боже наш, благослови этот новый виноградный плод, который по Твоему благословению при ясной погоде через благословение воздуха и дождевых капель созрел к этому времени. Да послужит он его сок нам, кушающим его, и радостью, и приношением для очищения нас от грехов, приносимым Тебе со священным святым телом Твоего Христа, с которым благословен Ты вместе с Пресвятым Всеблагим и подающим жизнь Твоим Духом ныне и всегда и во веки веков. Господу помолимся. Владыка Господи Боже наш, заповедавший каждому по его усердию приносить Тебе Твое из Твоего и вознаграждение за это подающие Твое вечное благо, Ты с любовью принявший посильное приношение вдовы, прими и ныне от Твоих рабов, принесенное Тебе, которое удостой принять Твою вечную сокровищницу, а принесшим даруй все для них полезное и обилие земных благ, ибо благословенное имя Твое и прославлено Царство Отца и Сына и Святаго Духа ныне пресно и во веки веков. Благословляется, освящается приношение сия, крепление воды сия во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляется, освящается приношение сия, крепление воды сия во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Благословляется, освящается приношение сия, крепление воды сия во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Христос.
Спасет нас, яко благ и человека любит. Аминь.